Теремок ТВ. Кто съел кашу, тот может теперь и поиграть. Спасибо, мамочка, было очень вкусно. Мама, а что если эта каша никак не хочет заканчиваться? Во всем должен быть порядок, Тоша. Еще пару ложек, и можешь присоединиться к брату и сестре. А сейчас мы будем строить! А из чего мы будем строить? Из всего! Коша, помогай! Мы построим свой город, самый удобный на свете! А какой город самый удобный на свете? Тот, в котором много места для игр. Мы поставим все дома один на другой, и тогда в городе будет куча свободного места. А наш город не завалится? Все дома в одном месте, а игры в другом. Вот и все. Мне нравится быть строителем. А знаешь, что самое главное у строителей? Что? Главное, нельзя бросать строительство посередине, вот здесь. Затей! Коша! Тоша! Ребята зовут нас играть. Отлично, бежим во двор! Но строитель не может бросить работу посередине. Вот и правильно. А мы не посередине ее бросили. Мы бросили ее в самом конце. Может, приберемся? Во всем нужен порядок. Нельзя подводить товарищей. Нас же ребята ждут. Бум-бум, Вздрогнул дом, это мы шагаем, это мы домой идем, это же считаем, это мы домой идем, это же считаем. в углу, на полу, посреди квартиры Ждут нас куклы и слоны, зайчики и тигры. Ждут нас куклы и слоны, зайчики и тигры. тут, там, Тарарам, от чего стараться? есть у нас свои дела, некогда прибраться, нам некогда. Есть у нас свои дела, некогда прибраться. Шли, вот пришли, а игрушек нету. А на полках пустота, ветер по паркету. Куда же они подевались? Малька, ветер прямо по паркету. Эй, вы, где же львы? Зайцы им не шутка. Приглашает мама нас, Папе на минутку, приглашает мама нас. к папе на минутку. Вот стол, папа зол, Не проймешь слезами. будет долгим разговор. Догадались сами. Будет долгим разговор. Догадались сами. Кто разбрасывается игрушками, тот разбрасывается своей жизнью. А я хочу, чтобы у вас была достойная жизнь, и на вас можно было положиться. Понятно? Понятно, папа. Хорошо, на даче летом папа с удочкой сидит. Мы барахтаемся в речке, мама с берега следит. Как мы здорово ныряем и считаем кувырки. Но за шутки мама строго выгоняет из реки. Как мы здорово ныряем и считаем кувырки. Но за шутки мама строго выгоняет из реки. Тай-тай-тай-ба-да-па-па-да-да-да-дам. Но пока не видно мамы, Пока папы не видать.
Мы себя решили сами быстро в речке искупать. По волнам плывет коряга, как большой лохматый пес. Он схватил нас, прикусил нас и по речке нас понес. Хорошо, что папа смелый. Не боится никого. Он нас выхватил скорее из больших зубов его. Мы сидим на бережочке, от воды невдалеке. Нет, без мамы и без папы не пойдем теперь к реке. Мы сидим на бережочке, от воды невдалеке. Нет, Без мамы и без и без папы. не пойдем теперь к реке. Эх, и накатаюсь сегодня. Затей, не забывай, что ты не один, так что будете кататься по очереди. Бабушка, а мы будем кататься по очереди, которая за мороженым, или по очереди, которая за шариками? Ой, уморил ты меня, внучок. Тоша, по очереди это значит, что сперва один из вас будет кататься, потом другой, потом третий. Понятно? О, понятно. Ой, ой, Что, бабушка? мне же надо еще в аптеку за лекарством, а рецепт я дома оставила. Да мы тут поиграем, пока ты не волнуйся. Хорошо. Вот фонтан, где вы любите играть, а я скоро. Ну что, начинаем кататься по очереди. Я первый. Чур, катаемся по всему парку. По всему парку это очень долго. Не скоро же мы покатаемся. А я буду кататься на слоне. Давай за мной. А там не мокро. А ты осторожно. Ой, Ай, какая беда. Ты так промок, ты же простудишься. Какой же твой адрес? Вас срочно надо отправить домой. Хоть на площади стоит или за углом, все равно имеет свой адрес каждый дом. Адрес нужен, чтобы путь к дому не забыть, чтобы дом среди домов точно находить. чтобы дом среди домов точно находить. Оглянешься, а вокруг целая страна. Как по-разному звучат наши имена. Имя нужно для того, чтобы имя знать, чтоб по имени друзей звонко называть. Чтоб по имени друзей звонко называть. Окликается на зов в зоопарке слон. Он по адресу живет, И зовется Бом. разливается дождем радостный фонтан. А фонтану вот тогда первый номер дан. А фонтану вот тогда первый номер дан. Парк вишневый, старый сквер, улица цветов, переулки и мосты, множество домов. Знай свой адрес, там тебя непременно ждут. Знай свою фамилию и как тебя зовут. Знай свою фамилию и как тебя зовут. Это очень важно, знать свой адрес.
что вы тут делаете? Космический корабль. Если это корабль, то где у него паруса или хотя бы труба? Как он поплывет? Космическому кораблю не нужны паруса. У него космический двигатель. Да, нажимаешь на кнопку, и ничего не надо делать. Если ничего не надо делать, и я хочу с вами. Ты еще маленький, отойди, не мешай нам готовиться к полету. Видишь, у нас всего 2 космических кресла. Ох, вот вы как со мной. Тогда я построю космический причал. И когда вы прилетите на звезду, я вас не пущу на берег. Учтите. Затей, может, добавим кресло, а Тоша в полете подрастет. Коша, командир корабля сказал нет, значит нет. А если кому-то не нравится, может идти к Тоше. Ну и лети один. Подумаешь, космический командир. Тоша, давай с тобой играть вместе. Причал закрыт. Больше корабли не принимаются. Ах, вы так? Ну и ладно, без вас обойдусь. Сейчас сделаю себе космический скафандр и буду одна спокойно по космосу гулять. Так, что здесь за космические войны? Начинаются межгалактические переговоры о мире. Все говорят по порядку. Затей всех выгнал из ракеты, а Тоша никого не пускает к причалу. Они вообще сказали, что я маленький для космоса. Они все не слушают командира корабля. А некоторые ходят по открытому космосу и могут под пролетающий корабль угодить. Мы летим на ракете, не в автобусе и не в карете. 3-4, внимание, скорость, невесомость у нас, невесомость. Управление полетом в порядке, а вокруг только космос, ребятки. И полет наш проходит как надо, ведь надежная рядом команда. Будет радостным дело и служба, если есть настоящая дружба. Будет радостным труд и работа, если есть друг о друге забота. Вот скафандр, вот пульт управления, а вот чашки и к чаю варенье. А без дружбы кто дружит, тот знает. Даже наш попугай не летает. Мы теперь не будем ссориться, ведь мы одна космическая команда. Коша, Тоша, скорее! Десантников показывают настоящих. Эх, вы самое интересное пропустили, как они на парашютах спускались. А, парашют — это то, чем мама белье стирает. Нет, то, чем мама белье стирает, называется парашют. А парашют — это такой зонтик, с которым десантники с самолета прыгают. Здорово! А я думал, где парашюты берут? Они у меня под носом на вешалке висят. Десант, слушай мою команду. Налево! За мной шагом марш!
низковато. А вот это в самый раз. Я лучше без парашюта по дереву спущусь, а внизу, как десантник, в фонтане искупаюсь. А я девочка, и меня в армию не возьмут. Зачем мне учиться прыгать? Пожалуй, я на вас снизу посмотрю. Для того, чтобы в фонтане купаться, надо сначала с парашютом прыгнуть. Давай, делай, как я. Делай, как я. Ой, как больно. Я, кажется, ножку сломал. Ой, и зонтик не помог. Я ведь тоже был ребенком, был задиристым и звонким, и не стану я скрывать, как хотелось мне летать. Но врачом я стал, ребята, потому что очень надо ваши ссадины лечить, уму-разуму учить. Посмотрите, как красиво я ногою двигаю, от того, что с высоты я зонтиком не прыгаю, от того, что с высоты зонтиком не прыгаю. Тут вот йод, а вот и бинтик, пощипает, потерпите. Замотаю вас бинтом, чтоб не прыгали с зонтом. Застучит по крыше дождь, вот тогда нам нужен зонтик, парашют для высоты, а для дождиков зонты. Посмотрите, как красиво я ногою двигаю, от того, что с высоты я зонтиком не прыгаю. Посмотрите, как красиво я ногою двигаю, от того, что с высоты я зонтиком не прыгаю, от того, что я, ребята, глупости не делаю. Если ярко светит солнце или льет из тучи дождик, вот тогда вам нужен зонтик. А с прыжками с высоты не помогут вам зонты. Затей за лето повзрослел, пора ему, как всем взрослым, идти на работу. А я, когда стану взрослым, на работу не пойду. Нет, Тоша, пойдешь. Все ходят, и ты пойдешь. А вот и не пойду. Пойдешь. Не пойду. А почему ссоритесь? Работа у Затея очень хорошая. Он идет в детский сад. Когда вырасту, на работу не пойду. И в детский сад тоже. Я подожду. А вдруг вообще не вырасту? А я не буду ждать. И завтра пойду в детский сад вместе с моим Мишкой. Он тоже уже взрослый. Я тоже хочу в детский сад. Там весело. В детский сад не пойду. Зачем мне работать? Я маленький. Уж лучше я с бабушкой. А тебе одному скучно не будет? Хорошо. Завтра я отведу Кошу и Затея в сад. А тебе тоже придется побыть у бабушки. А сейчас убирайте игрушки и ложитесь спать. Коша, а что такое детский сад? Это как сад на даче, где яблони с яблоками растут. Там что, дети на деревьях вместо яблок висят? Нет, это в яблоневом саду на деревьях яблоки висят, а в детском саду никто не висит. Туда дети на работу ходят. Ну все, спите, малыши. Мне завтра на работу рано вставать.
Утром все мамы ужасно спешат. Мамы детишек ведут в детский сад. Надо скорей на работу идти. Сад и работа у нас по пути. Сад и работа у нас по пути. Дети игрушки с собою берут, словно они на работу идут. Куклы, шутки с компанией всей, вместе работать куда веселей. Вместе работать куда веселей. Видела я невеселых ребят, в садик идти, ну совсем не хотят. А ведь грустить в стороне одному, это, поверьте, совсем ни к чему. Это, поверьте, совсем ни к чему. Я уже умею дудеть. Лучше с ребятами фильмы смотреть, с горки кататься и песенки петь. Ах, повернуть бы все годы назад, я б непременно пошла в детский сад. В детском саду много детей, много друзей, всегда веселей. Будем вместе играть и дружить. В детском саду просто здорово жить. Как жарко, обидно, в лесу грибов не видно. Как жалко, обидно, и ягод не видать. Чем топать по тропинке с ведерком и корзинкой? Не лучше нам в индейцев поиграть, чем топать по тропинке с ведерком и корзинкой. Не лучше ли нам в индейцев поиграть? Чур я буду Чунбачгук, а ты большой змей. Сломаем мы ветки, лошадки будут крепки. Сломаем кустарник, получится биг-бам. Мы ловкие, умелые, есть лук у нас и стрелы. Ого-ого, барам-барам, барам-барам-пам. Мы ловкие, мы умелые, есть лук у нас и стрелы. Ого-го, парам-парам. О, корова, ха! Эх-эх-эй! Индейцы, постойте, лошадок успокойте. Смотрите, смотрите, поляну не узнать. Мы весело играли, Деревьев наломали. придется нам в садовников играть. Да, Несите быстро лейку, воды в нее налейте. Теперь деревья будем поливать, пока за нами папы не видать. Наш бумажный самолет устремляется в полет. он с балкона, словно птица, в воздухе плывет. Тапок 5, сапог 1. В самолеты превратим. Как летать умеют шляпы, ну-ка. Ну-ка, поглядим. Как летать умеют шляпы, ну-ка, поглядим. Наши лайнеры летят. На парад зарядом ряд, все довольны, только дворник, кажется, лежат. Крикнул громко: все ко мне! И вручил нам по метле. Тут работы до субботы хватит вам вполне.
Да, работа до субботы. Хватит нам вполне. Мы не правы, что сказать. Двор, конечно, не узнать, но поймите, Самолетом Хочется летать. двор мы дружно подметем, шляпы, тапки соберем, подрастем еще немного. в летчики пойдем. Какой хороший хлеб! Не понимаю, что значит хороший хлеб? Мне вообще варенье больше нравится. А мне нравится из хлеба что-нибудь лепить. Наверное, где-то есть целые деревья, на которых растет хлеб. И можно с хлебом делать что угодно, хоть даже в футбол играть. Наверное, хлеб для этого и придумали, чтобы можно было с ним баловаться. Вкусное варенье. Кто из вас играл хлебом? А вы кто? Я хлебная царица. Кто из вас посмел меня тронуть? Я? Это я. Это мы. Я не знал. Затей. Я знала, что вы не знали. Поэтому я и пришла. Пришла, чтобы рассказать вам о хлебе. Слушай, Тоша, слушай, Коша, и Затей пусть слышит тоже. А вы думали, что хлеб, он растет как груша на высоком дереве в булочном саду? Непременно мой рассказ надо вам послушать, а для этого я вас в поле поведу. А для этого я вас в поле поведу. Посадите зернышко пшеницы в поле черноземное, дальше от дорог. Поливайте зернышко чистою водицей, и тогда покажется крепкий колосок. И тогда покажется крепкий колосок. В колосочке зернышки, чтоб до них добраться, пошелушим, высушим, выкинем труху. А потом на мельнице, если постараться, превратятся зернышки в белую муку. Превратятся зернышки в белую муку. Превратятся зернышки в белую муку. Из муки нам пекари тесто намешают, испекут нам булочки вкусные. Ну да. А теперь подумайте, сами порешайте, сколько в эти булочки вложено труда. Сколько в эти булочки вложено труда. Мама, а можно нам добавки? Только если можно с хлебом. Если бы ты знала, какой хлеб удивительный. И вы у меня удивительные. Для чего, скажите, варежки нужны? Может быть, морозы вовсе не страшны. Не хочу в карманах варежки держать. Лучше не пойду-ка я гулять.
Не хочу в карманах варежки держать, не пойду-ка лучше я гулять. Для чего ботинки, для чего шнурки? Чтобы мне обуться, нужно 3 руки. Не хочу шнурочек в дырочку вдевать, лучше не пойду-ка я гулять. Не хочу шнурочек в дырочку вдевать, Лучше не пойду гулять. для чего нам шапка, если там и тут? Да, На моей макушке волосы растут. это точно. Не хочу под шапку чубчик заправлять, не пойду-ка лучше я гулять. Не хочу под шапку чубчик заправлять, не пойду-ка лучше я гулять. Терпеть не могу надевать шубу и пальто, а шапку вообще ненавижу. Это чей веселый за окошком крик? Во дворе ребята лепят снеговик. Я сижу, скучаю, как угрюмый рак. Может, что-то сделал я не так? Ну а если что-то сделано не так, может постараться сделать так?